Здравствуйте, рыбаки, а также любители рыбы. Вновь в эфире программа «Рыбный день». Все рыболовы нынче ходят по магазинам, потому что, как вы видите, льда еще нету, рыба клюет крайне слабо, и все в данный момент закупаются, потому что праздники, Рождество, Новый год, без рыбы же никак. Привет, Лаурис. Привет, Эдгар. Спасибо, что ты согласился нам помочь. Понимаешь, такие праздники, такие столы будут накрываться. А как же их без рыбы? Как думаешь, вообще праздничный стол можно без рыбы накрыть? Я думаю, что следуя нашим всем традициям, это просто невозможно, и рыба – это одно из самых главных составляющих. Да, а на если столе. посмотреть еще, как китайцы говорят, не будет рыбы, не будет денег, не будет счастья. Короче, рыба нужна. И вкусная рыба. Да. Второй вопрос. Я как-то все время представлял, что вот такие, допустим, полуфабрикаты там можно привезти из Лепа и там из Павелостри. А прикинь, это все из Даугавпилса. Да, как-то не клеится, но я думаю, что там ребята тоже знают, что они делают. Я постараюсь из этого что-то красивое, вкусное сделать, а пока вы с Эдгаром съездите в Даугавпилс и посмотрите, как же это все производится. Мои слова отобрал. Ну, привет. В наши дни покупатели рыбных продуктов все чаще выбирают товары местного производства. Причина тому – привычные традиции приготовления, а также высокое качество. Многие переработчики улучшают производство, осваивая средства Европейского рыбно-хозяйственного фонда. Приглашаем вас посетить одно из таких предприятий и вместе с нами воочию посмотреть, как приготавливаются для многих известные и любимые рыбные блюда. Итак, я весь в белом, потому что мы заходим опять на предприятие, где обрабатывают рыбу. Как вы видите, нас тут не слишком-то ждут с первого взгляда, потому что красный свет. А он тут не зря, потому что надо руки показать. Показываем руки, считывает наши отпечатки пальцев. Шучу, конечно, дезинфекция. И, пожалуйста, зеленый цвет. Хочу видеть, как Сильвестр с камерой пройдет. Пришлось, Сильвестру, все-таки мне взять в руки камеру, да? Сейчас проверим. О, О, свой. сейчас я тоже чистый. Проходи. Вот где главные уловы, да? Игорь, где же вы его ловите? Ловим мы его в Норвегии. Получаем его в охлажденном виде, привозим своими машинами. И тут пошло-поехало. Да, поступает к нам в цех на разделку, и здесь мы его филетируем и в дальнейшем уже приготавливаем. Или соленый из него делаем, или копченый, в зависимости от того, какие заказы. Ну я смотрю, оборудование такое серьезное. Есть и ручной труд, и есть и автоматика. Этот станок может обработать 25 тонн за смену, но существует разная разделка, то есть 4 вида разделки. В данной ситуации они разделывают на трим-Б, не используя тримминговые ножи. Вот тримминговые ножи вот находятся выше, и используется ручной труд. Меньше отходов и выше качества, наверное. Обязательно. Я как понимаю, тогда отходы не выбрасываются, да? Нет, ничего не пропадает. Животики лосося обрезаются, и они в дальнейшем поступают на копчение. Кости, хребты тоже поступают на копчение. Если какие-то уже там маленькие обрезки, то они продаются как суповые наборы. Ну, красивая рыбка получается. У меня уже слюнки потекли. А сейчас темная комната и зеленые мешки. Что здесь происходит таинственное такое? В данном случае здесь помещение дефорестационное. Дефорестация происходит рыбы замороженной. И вы видите сейчас филе сельди в блоках замороженное. Разморозка. Оно так быстро нельзя в духовку, хопсы. Да? Нет, только при определенной температуре, определенное время. Только таким образом. Медленно. Понятно. И вот они, зеленые мешки с размороженной селедкой.
приходите на этот стол, вы их распределяете, да? Ну да, они бедняки, долгий путь, проходили в больших минусах, немножко товарный вид попортился. А чтобы потом продолжить и все довести до супер качества, надо, конечно, свои действия произвести. А куда дальше? Бассейн. Бассейн. О, интересно, пойдем посмотрим, какой же бассейн предусмотрен для селедки, чтобы она была такой вкусной, как ее любим. Так, бассейны для селедки, да? Да. Сырая рыба поступает в эти бассейны, закладывается согласно норме, накрывается специальными крышками и происходит созревание. То есть периодически, опять же, человек, который занимается этим, перемешивает ее и выжидает процесс созревания где-то, опять в зависимости от жирности сельди, до 72 часов. Одним словом, человек приходит, пробует, говорит, еще не готово. У нас есть лаборатория, которая контролирует все эти процессы. А тут уже слюнки потекли реально, потому что я чувствую запах сельди. Да, сейчас вы видите, на станке идет обезшкуривание филе сельди. Оператор подает по вот этому красному шнурку филе сельди, а с обратной стороны уже выскакивает обезшкуренное. Идем дальше, но запах совсем уже другой. Смотрите туда, цвет другой, потом и запах другой. Ну вот мы зашли сюда, я сразу почувствовал такой аромат, такой знакомый. Совсем другой, как в предыдущем месте, где селедочка была. А тут уже коптилка, да? Да. Вот, в этом помещении сейчас вот мы обновили парк коптильных печей. Копчение мы делаем как горячее, так и холодное. То есть и филе сельди, и скумбрия пласты горячего копчения, и также и лосось. Привет, Игорь. Я вот всегда так представляю, у меня дома коптилка, у Сильвестра коптилка дома. Коптилки грязные, черные, коптильщики всегда рожа тоже черная. А у вас тут все сияет, компьютеры. Это что, вот так вот надо, да? Да, как бы прогресс потихоньку доходит, это полный автомат печка. Поэтому она сама моет, оборудована системой пожаротушения, то есть, в принципе, загрузили рыбой и получили готовую продукцию. Продукция, качество не зависит от человеческого фактора. То есть где-то там зазевался, там перекоптил рыбу, там, да? Такого не бывает. То есть продукция, качество постоянное. Покажи, от чего дым тут рождается? Ну, здесь дымогенератор. Да, вот опилки. Да. Автоматическая подача. Опилок. Видно, да, вот вращается. Да. Так. Внизу идет дым. Ну, это горячее копчение, здесь много дыма не надо, да? То есть сейчас дыма не видно, потому что он весь уходит в трубу. Понятно. Так, и где же у нас рыба? Ну, в данный момент у нас идет, я приоткрою, это хребты лосося коптится. Ну, так, для гурманов очень вкусно. Да. Чё, конечно. Как бы не будем... Ага. И сколько, долго приблизительно он так, там? 4-5 часов. Все. Полностью готовая, да, она звонит, когда закончит, как стиральная машина. Супер. Большая стиральная коптилка. Печка современная, да, полный автомат тоже, да. Еще оборудована холодильником. Она позволяет ускорить процесс холодного копчения. Классно. Как у вас круто тут все. Нет такую коптилку. Ну, стараемся двигаться в ногу с прогрессом. Правильно. Это конкурентоспособность. Немножко проветрю, да? Да. Сейчас. Потому что откроем, сейчас дыма будет много. Здесь будут животики лосося. Ага. То есть как бы лосось полностью уходит на переработку, да? Практически отходов нету. Все съедобно. Все съедобно. Давайте попробуем.
Как правило, рыбоперерабатывающие предприятия находятся вблизи моря. Интересно, почему Зила Лагуна располагается далеко от рыбаков в Даугавпилсе? Все сложно, оно на самом деле просто. В Даугавпилсе исторически развита пищевая промышленность, и поэтому там есть обученный человеческий ресурс. Когда принимали решение по размещению производства, казалось, что Даугавпилс самый выгодный вариант. Первые крупнейшие инвестиции в производство компании были осуществлены с 2003 по 2005 год в рамках проекта, который был подан на поддержку программы САПАРТ. И вот в рамках этого проекта производство было модернизировано соответственно европейским нормам гигиены и ветеринарии. Следующие 4 проекта были поданы на Европейский рыбохозяйственный фонд. Один из них — это маркетинговые исследования по Прибалтике. Остальные 2 — это вложения в основные средства. Так как росли объемы сбыта, соответственно, росли объемы производства. И поэтому было необходимо автоматизировать очень многие процессы на заводе. А второй проект, он был осуществлен, чтобы улучшить нормы гигиены на предприятии. Например, были установлены санпропускники. При заходе на завод каждый сотрудник должен дезинфицировать свои руки специальным средством, иначе проход воспрещен. В период планирования с 2007 по 2013 год, вот сейчас в этом году в ноябре закончили проект. И это уже был следующий этап модернизации, улучшения энергоэффективности на предприятии. Была установлена система солнечных батарей для разогрева горячей воды. Была модернизирована лаборатория для контроля продукции. Из оборудования была установлена термоупаковочная линия и многие другие устройства. Рынки сбыта на данный момент это Соединенные Штаты, Италия, Испания, Греция, Ирландия, Великобритания, немножко Германия, а также Грузия, Азербайджан и Израиль. Хочу отметить, что производство имеет сертификат кошер, и благодаря этому мы можем отправлять продукцию в Израиль. Как вы видите, при помощи женских рук, а также оборудования последнего поколения, рыбка превращается в нам привычный рыбный товар, который покупатели сразу узнают на прилавках магазинов многих стран. Ну что ж, вернулись в Даугавпилс. Видал, как там рыбу делают? Да, прекрасно и очень-очень качественно. А что мы из этого сегодня можем взять и приготовить что-то новенькое? Я думаю, что сегодня мы не будем так много говорить о уже готовом продукте, который сам по себе уже готов для употребления. Мы возьмем, например, такую вещь, как скумбрию, да, холодного копчения. Мы возьмем 2 вида лососины и скумбрию горячего копчения и что-нибудь из селедки. Ну что ж, добро пожаловать на кухню 36-й линии и начнем готовить. Я попробую вам показать, как сварить очень вкусный суп, который варится буквально минут 15. И на основе это простой, самый обычный рыбный бульон. Можно, конечно, и на воде, но, в принципе, это не соленый рыбный бульон. Здесь мы видим овощи, которые уже чуть-чуть нарезаны. Это сельдерей, это фенкель, очень красивый, очень вкусный овощ, который придает такую, я бы сказал, чуть-чуть анисовый вкус нашему блюду. Это лук-шалот, это лук-порей и, конечно же, лавровый лист. Мы начнем с того, что мы кидаем туда лавровый лист. Да? Мы кидаем туда не обжаренный, нарезанную морковочку. И все туда закинем. Как это все закипит, так мы в самом конце и закинем нашу рыбку. Да?